Дятел постукивает. Сейчас мы будем его искать. Пойдем на звук. Вот ты здесь. Лордик, тебя слышно громче, чем дятла. Да. Не до дятлов. Вот. Лордик, изнылся-то весь. Ой-ой-ой-ой-ой, какой скандальный малыш у меня. Да, Томушка ушла. Вот здесь вчера плавали две утки. Селезень и самочка. Причем так вальяжно плавали. Под елочкой посидели. Подумали, помечтали. Я еще, вон тут под елкой кто-то тоже. Я еще говорю, ну надо, а не возьмешь. Так тут сразу все прилетели. Возьмешь телефон. Никого нету. Но они, может быть, вторая половина дня прилетят. Или, не знаю. Водоемов много, но это-то не водоем. Это просто скопилась вода и некуда уйти. И вот здесь они плавали. Любопытно было очень. Ребят, хватит кричать. Хватит кричать. Лордик. Что случилось? А что случилось? Сейчас пойдем. Ну, не надо так плакать. Ну, зачем же так плакать-то? Лординька. Зачем же так плакать? Лордиша. Не надо, не надо. Не плачь. Вот опять этот прибежал. Как-то они серые, сливаются с листвой. Вот он сидит около засохшей елки, он передвигается, как мышка. Но их не видно. Дася ничего не есть. Не надо кричать. Ну не надо. Зачем же ты так себя ведешь? Ну пойдем, пойдем. Громче, чем птицы, кричишь. Где пойдем? Здесь пойдем? Пойдем.
А вот интересно, птички себя, только себя слышат или друг друга? Вот разные виды птичек, интересно мне. Вот он поет, он слышит себя и привлекает своих. Или он просто участвует в какофонии звуков. Может, кто знает? Мне, как всегда, все интересно. Я живу по принципу «хочу все знать». Мне в мире до всего есть дело. Ой, я не могу. Солнце. Да будет свет. Ну мы же идем, зачем ныть? Уголь в вагонах. Дуб, как из сказки. Старый дуб, большой в обхвате. Вот это нам подарили курильский чай. Может быть, он оживет, что он совсем весь черный. И подарили. А как подарили? Это купила управа для озеленения парка каштан. Но он прижился вроде как. Прижился. Посадили сикось-накось. Вот елочки, елок нам подарили много для парка. Елки, часть елок прижились, вот даже подросли, часть елок погибли. Каштанчик стоял как-то весь перекошенный, но вот сейчас ему вроде как хорошо прижился. Плотненький ствол. А вот это курильский чай. Ну, вроде оживает. Не оживает. Елочка тоже хорошая. Много елок выкопали. Много всего утащили. Русский народ везде найдет применение всему. Зачем для парка столько красоты, когда можно вечерком стащить и посадить себе на дачу? Тем более этими карликовыми туями и можжевельником украшать дачу-то сейчас очень модно. Озеленять. Так, лавки покрашены, мы туда не идем. Этот спорткомплекс нам поставили. Тренажеры, теннисный стол. Может, кто-то там испоганил, занято, не занято. Не было здесь был вообще голый пятачок никакой. Сейчас сделали такое местечко для занятий спортом. Ну, куда пойдем? Пойдем здесь. Дася хочет здесь идти. Где воняет краской, значит, здесь нам надо идти. Ну, Дасенька, идем. Совсем не вижу воробьев. Вот есть еще какой-то лесной воробей. Он немножко похож на городского. Голубей много. Вот они даже перекочевали в парк, потому что здесь можно найти еду.
А городского воробья, вот так как раньше, их много на асфальте бросишь горбушку хлеба, и там стая воробьев. Нет. Ну и не вижу не только я. Я даже спрашивала, да, слушайте, а куда воробьи-то делись? Что-то не знаю, какие-то изменения в природе, воробьев нет. Идем. Всю руку сегодня оттянули.